Чем мне Иди сюда, да. Жил бы вот такой на свете парный украинский флот. Я с марте. Макс. Макс, да? при нас звали его старинным украинским именем Иван. Жив собі такий Ван Рижий такой, весь, весь такий український, сорочка на ньому шивана, веленька, шароварий такий широчезний, чоботи кожен недобрий. Та й була в його жінка. Жінка. Як жінку звати? Стежка. Ванько та й стежко. Жили вони в любі, в радості. Подружку кохали, милували. Тільки стежка, вона така була дуже розумніша жінка. Вона завжди свого Ваньку так казала, що Ванько, не слухай нікого з люди, слухай тільки мене. Скажи, тільки мене слухай. Проке, так, Тільки мене. Більше нікого. Зрозумів? А Ванька не в капіту. Ну як же ж можна, щоб чоловік жінку слухав? Що це? Це не діло, він каже, ні не стежко, не буду тобі скупити. Я піду люди, по послухаю. люди вони ж розумніші. Да? Вони ж мудріші, вони ж мене научать поморозуму. розуму. Добре. От якраз взяв Ваньку мішок муки і поїхав. Ты смотри, Джинки, она тебе скажет сейчас сразу. Сейчас что, что думает такой повод. Что И поехал он. Кому он поехал? О! К Мельнику. Поехал, молодь. Поехал он, значит, дайте мне стульчик какой-то, что ли. Я сюда не пойду. Вот. Поехал он к Мельнику, на мельницу молоть муку. Ну понимаете, чтобы, значит, спечь там. Поляницу. Ни жар, щоб, щоб вареників, галушок, да, треба. Беленької муки треба горошна. От за цим борошном поїхав, значить, додав йому зернятко. мельник давай це молот. А Ванька взяв і дивиться. Дивиться Іванко, як мельник мили муку. Він мили, мешок не малов, а мерку собі. Мешок намалов, а мерку собі. Та глянув на Іванко та каже, ти чув. Ты бачил, да, я роблю? Тут кажут, о, вот ты и научился, смешка по мерке. Смешка по мерке. С Смешка по мерке. О, о, я говорю, я сейчас приду домой, я свою вот эту разумную женку, я ее научу. У да. а тебя есть высшее образование? Понял, да? Сейчас ты научишь. Вот, взял эту муку, идет такой довольный. Смешка по мерке, смешка. А там, а там девки. Вони ж нот ну, жито з серпами і стаканами. Стаканы потом. Туда дев, девки наклоняйтесь ниже. І вот так серпом так вийшли. Квись і жменю сюди. и і хопа. И хопа. Вот. А этот увидел, как і не сну, так? Да, да ну, добре работають девки, так? Да? І каже, девки, девчатку, с мешка вам померки Его ж медник научил Две серпы на него подняли, какого смешка померки. Это что? Думаешь, что мешок посадили, мерку соберу. Бросились его чуть серпами не зарубали. Ай! Ай! Он думает, ёпра, да что же не так? Прибежал к своей жене домой и говорит, Жинка, Жинка, Бешенько, что такое? Ты же с высшим образованием, да, объясни, почему меня жнее чуть не зарубали серпами? А что ты им сказал? Так меня мерник научил». где мельник этот. Вот этот вот. Оппортунист вот этот вот. Научил меня, значит, смешка по мерке. Я им сказал, говорит, я тебе кого сказал слухать? Кого? А ты кого слухаешь? <свист> ты, ты посмотри на это. Чего он тебя научит? Надо было не так им сказать». Надо было им сказать, вам не переносить. Понял? Ты ему так сделал. Понял? посильней. Слово «понял» знаешь? Ну, скажи. Нет, это он понял. Ты понял, Ванька? Иванку понял, давай. Радостный такой мешок положил, побежал на улицу. Адам, там... Вы свободны, девушки. Очень, очень приятно. Благодарю. А Адам иди сюда. Хлопцы, берите его за руки и за ноги. Берите, кто-то здоровит. Берите, Не вот так вот берите. Кладите на плечи. Плечи кладите еще один сюда. И несите вот так вот. Погоди на плечи. вот. Погоди, нам еще так. Где там у кого стакан был? Вот, вот дай сюда. Так, и иди сюда. Будешь дьяк. Я сходил, А там несут покойник. Покойника, покойника сделай. И сон как воспевает, все духовенство, все просвященство. Про а Иваньку идет им на встречу, видел, хой, каже, дядьки, носить вам не переноси. Ну, дядьки ему тут вот -вот валили, конечно, да? Короче, Покойный. Покойный, кто -то дядь, тоже, да? Он... Вот он каже, дядьки, дядьки, ты меня Женька, дура научила, вы ж меня научили, как мне сказать. Вот. Зато требовал вечный вам покой и память. Вот. Вот. Запомнил? Вечный вам покой и память. Запомнил? Ой, меня жив, который научил, я ж теперь буду знать. Уносите этого покойник. понавозили тут, что не помню. Вот. Идет он дальше, идет он дальше, и тут видит, о! Так. Так. Где? Э, иди сюда. И... Опа, у него же что-то подключилось. Вот, вот это дело. О, так кто еще? Девчата, давайте сюда. Да, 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 да. Вот это все вместе. Туда ближе подходи. И тут идет свадьба. Жених молодые впереди, там музыканты, дружка. Все веселые. Тива, бойвань, подавай його, значить, поїть, кормить, горілки, там угащать ложку. Ой, випий за здоров'я молодих. От, то наберет вечний вам і пам'ять. <реклама> <плама> <плама> Шоо, Це думаю, музикант гармонію його поповнює. Давай трошки обідка летіть, щоб не каже, дяденьки, дяденьки, не бійте мене, не, не бій. За що ви мене б'єте? Ти ж мене навчили, хто тобі такого? Де ж відносина, щоб нам... Жених ему нам, а жених, видите, самый интеллигентный, тоже смешной. Он давай ему, значит, сказать, понимаешь, это неправильно. Ты должен был нас поблагодарить и сказать вам, веку вам целоваться и обниматься. Вот так. Понял? Ты сам на свадьбе не был, да? Ты же жену взял очень. Не был. Но свадьба свободна. Обратно довольно пошла свадьба, а то думает, о разве про это догадалась бы баба? О, идет такой, век бы вам целоваться, обниматься. Так, мне нужен еще один персонаж женский. Кто смелый? Ты пойдешь? Ну давай. Да. И мужчина мне где нужен, я решительный. Самый решительный. Ты давай, иди сюда. Так, ты становись на четыре кости. Так, становись, становись. Ты, ты иди так, иди вот так. Собачка. Да, иди, и делай. И делай, так, и делай так, знаешь. Тот мужик придет свинью. Малыш. Свинью на сало, на колбасу. Когда ты этого мужика, говорит, дядьку, ведь бы тебе с ней обниматься, доцеловаться. вы понимаете, что дальше Свинья тоже приложила там свою усилия. Я думаю, Ваньку. Вот. Тот, говорит, еле от него вырвался, тот на там палки колотил, вот и всем попало. Вы потом выполните эту программу отдельно нашего клуба. Вот, забирай хрюшку свою, пожалуйста. Вот, иди домой. Приди. Вот тот прибежал к своей женке, говорит, Жинка, Жинка, что такое робится на свете? Мене везде били, мені корили, меня ругали, меня не хайлы всякое. Говорили, що я якась кітота, що я мерзота. Чему так? я такая худа людина? Она говорит, «Нет, Потому что ты дуры, рыжий, сорочки, в Ты слушаешь У всех, кроме рідных жизни. Вот колись бы ты меня не слухал, все было бы тебе долго. Ты чего, хлопче? А уж выводы из этого делайте сами, кого бы он слух никогда.